Що ж друзі, наша програма продовжується. Сьогодні у нас цікавий гість, який розповість про цікавий проєкт, в якому задіяно багато-багато молодих людей. Що це за проєкт? Дізнаєтеся вже за мить. Залишайтеся з нами. Сьогодні з нами керівник проєкту Сильне покоління Євген Альохін. Доброго ранку, Євгене. Доброе утро, Сергій. Дякую, що ви завітали сьогодні до нас. Розповісти трішечки про ось цей такий проект, який в певних колах досить е, нашумів, я би так сказав. Ось, ну напевно, ви більше розкажете. Сильне покоління. Взагалі, от чому така назва сильне покоління і в чому суть ось цього проекту? Розкажіть, тому що не всі, напевно, наші глядачі чули про такий проект. «Сильне покоління названня. «Сильне покоління відражає суть молодого покоління. Потому что молодое поколение, оно всегда имеет ту силу, которую со временем, с возрастом люди теряют. Поэтому всегда молодые люди, молодые парни, молодые девушки, они обладают той силой, той харизмой, той внутренней силой, даже физической силой, которая с каждым годом может теряться и становиться как бы меньше. Поэтому... То, То просто это молодь названа так сильным поколением да, в да, да. Мире. абсолютно и, верно. И, и цей проект самый для молодежи, Это так? проект для молодежи, да, которая помогает другой и молодежи, и не только молодежи. То есть суть проекта, мы переходим к сути проекта. Так, да? будь ласка, чтобы зрозумело было. А, Говоря о сути проекта, основной задачей этого проекта является помощь. Помощь Окружаючим, соціальна, фізична помощь і любого роду, як как бо бы, скажем так, благотворительність. Тобто, суттю проекту являється оказання нуждаючимся і оказание помощи обществу. Тобто, ось це так зване сильне покоління да. допомагає суспільству в різних верно. потребах. Яким чином взагалі це відбувається? Тому що ну багато хто допомагає, але ж це угу. якийсь такий особливий проект, так. Да, тобто суть проекта, ми організовуємо молодіж. В определенное время, в частности, это летний период времени, потому что очень многие Каникулы, участники да. проекта, угу, это студенты. являются студенты, учащиеся старшей школы. И летнее время ⁇ это время каникул, когда они могут поехать на этот проект. Поэтому мы организовываем определенное время и определенную площадку для реализации этого проекта в различных городах. Уже в этом году это будет третий сезон проекта. Первый сезон проходил в 2014 году в Тернополе, Тернопольской области, второй сезон в 2015 году проходил в Херсоне и Херсонской области, uh -huh. и а, мы в 2016 году реализуем третий сезон, который а, имеет большее расширение, это более 30 городов по всей Украине. По всей Украине. По всей Украине. это было локально, да. выбиралась какая-то конкретная область. Область, и действовали mm -hmm. Сколько та... там было молодежи, сколько туда, и откуда ехали? Да. А, если это говорить... вони... это молодежь с различных частей Украины, вот с различных областей, с различных, с различных городов. А если говорить о первом проекте, в первом проекте у нас было задействовано порядка 140-150 человек, молодежи. То есть из всей Украины 150 человек проехали в Тернопольскую область. Да. И что далее? И они сформировались, уже были сформированы по 12 группам по 12 человек. 12 То групп. есть было 12 групп по 12 человек, и были определены 12 районных городов в Тернопольской области, и в которые и группа... они разъехались. Угу. Да. И каждая группа, разъехавшись в эти 12 городов, в течение э, 10 дней там социально служила. То есть она убирала парк, красила остановки, э, скажем так, убирала там одна группа кладбище убирала, в общем, ну, любое, любая социальная, скажем так, помощь, которая была необходима. Параллельно с этим в Тернополе в час. В частности были организованы различные благотворительные концерты с участием различных музыкальных коллективов и собранные средства были отправлены также на благотворительность угу. а, таким же образом были организованы и а, работа с детьми были была организована скажем так программы социальные программы для детей а такая программа как страна здоровья которая позволяет детям в доступной для них форме представить принципы здоровья а, после этого были организованы различные скажем так клубы Детские, которые в которых были организованы занятия для детей, что-то типа наподобие дневного лагеря uh -huh. вот, в течение этих 10 дней. Поэтому вот различные такие вот направления были организованы в Тернополе, в такой Таким же степени Херсон? было в Херсонской области uh -huh. организовано. Конечно, каждый проект он имел определенную свою идентичность. Вот, ну, и где-то чем-то он отличался. Каждая молодая отличался. людина, напевно, у да. нас свои какие-то да, Поэтому бачення. нельзя сказать, что именно вот только так и мы дублировали точно так в Херсоне. И то же самое мы говорим о шестнадцатом, в шестнадцатом году это не будет точно копия пятнадцатого года. Угу. Вот, будут различные другие проекты, которые будут воплощаться в реальность. Сколько часов молодь проводит от в этом месте? Порядка 10 дней. Близко 10 порядка дней, 10 дней они там Порядка 10 дней они приезжают работы. туда, они поселяются, они живут, они помогают в течение 10 дней, и потом они разъезжаются. Угу. Вот. А, То есть в этом году, в этом году, сколько городов вы говорили? Более 30. 30 более 30, 30 городов. По всей Украине. По всей Украине, Да, более скільки, 30 городов Сколько участников планируется, или уже они есть да, а, в этом году? Да, в этом году у нас Молодець. уже фактически сформированы все группы, у нас была регистрация. Которую каждый молодой человек мог пройти Регистрация, Регистрация уже закончилась Регистрация так, закончилась 10 апреля угу. Она была с 15 января по 10 апреля Регистрация уже закончена Мы имеем фактически уже готовые списки И на сегодня мы имеем более 500 человек Молодежи, которые готовы Ехать в различные части Украины Для того, чтобы помогать другим Тобто це молодь, яка не отримує за це зарплату. Ні Абсолютно якої. нічого. Це молодь, яка вони просто оплачую... хоче. Вони навіть щось оплачую. вони оплачують свою дорогу туди. Навіть. Тобто, якщо парень з Києва і він їде в западну Україну, то він оплачує свою дорогу із Києва в Западну Україну і з Західної України обратно. Тобто дорогу вони оплачують самостоятельно. Навіть. Ну, насправді я хочу сказати, що це для багатьох дивно, що люди для того, щоб десь комусь попрацювати для когось, комусь ще й платять за це. Хоча зазвичай. навпаки, дивина та й годі. Але, слава Богу, ну, виникає питання, Яка мета цього всего? Uh -huh. Просто попрацювати, просто, я не знаю, разважить. Конечно, они не едут на эти 10 дней для того, чтобы просто хорошо провести время. А, групп... И это хотя тоже есть. Ага. А, але группа <laughs> завершается вести по По, по 12, 12 человек. человек. Да, группы uh -huh. остаются по 12 человек. То есть мы имеем больше 30 городов. В некоторых городах у нас больше, чем одна группа работает, поэтому uh -huh. мы получаем количество более 500 человек, которые едут в различные uh -huh. части. Естественно, молодежь приезжает туда и она имеет основную цель – это послужить обществу и помочь. Потому что мы понимаем, что изменения в обществе, они происходят не сверху, только лишь сверху, да, они происходят и когда мы, как граждане своего государства, имеем определенную позицию, вот, и активную эту позицию для того, чтобы помогать тем, кто находится в более сложном положении, чем мы. Поэтому, конечно, цель – это рассказать, помочь, вдохновить и поддержать поддержать другие. Потому что одной из частью проекта является также помощь социального плана малоимущим, малообеспеченным инвалидам. И такая помощь оказывалась и в Тернополе, и в в Херсонской области было довольно-таки много. В Херсонской области было ну, уникальным этот момент тем, что помощь оказывалась именно инвалидам, которые являются молодежью, то есть которые попадают uh -huh. в возраст от 16 до 30 лет, и адресная помощь была оказана именно им. Некоторым были приобретены велосипеды тех, у кого, ну как бы, проблемы были связаны со здоровьем и нужен был этот аппарат тренажер скажем uh -huh. так вот другим там еще какие-то другие социальная помощь была оказана поэтому а, мы несем скажем так свет мы несем добро потому что а, молодежь которая едет туда это адвентистская молодежь христианская молодежь там uh -huh. люди которые... верующие, так это люди верующие и они понимают что он а, он готов готовы это... так служить абсолютно верно потому что они понимают что христос а, когда жил на этой земле он служил он помогал тем кто находился рядом с ними а, рядом с ним он облегчал страдания он приносил радость и счастье. Да? И мы понимаем, что сегодня мы молоды, мы имеем силы, мы имеем энтузиазм, мы имеем возможности и ресурсы для того, чтобы помочь тем, кто находится в худшем состоянии. И мы К цьому призиваємо і От молодь откликається, і ми завершаємо цей проект. Я так розумію, приєднатися уже трішки пізно. Так реєстрація уже, да. за завершилася, так, але сожалению. я хотів би, от чи можна десь дізнатися взагалі в яких містах? Тому що ну можливо хтось із наших глядачів хоче угу. дізнатися а раптом в їхнє місто. Завітаєсь угу. така молодь. До речі, які які дати, коли чекати ось цю молодь да, іде можна дізнатися після проект більше? буде осуществлятися в іюлі місяці з 15 по 24 четвертого С 15, -го 15 -го по 24 любви. Угу. Да. А, информацию о проекте можно узнать на доменном сайте сильное это официальный угу. сайт, там есть вся подробная информация. Есть также информация о городах, где будет проходить этот проект. Также есть официальный паблик ВКонтакте. Вот он так, также называется «Сильное поколение». Угу. Вот одноименный официальный. Там также есть информация о том, в каких городах будет осуществляться проект. Угу. Ну, я думаю, что варто э, также зазначить, что вот буквально на этих выходных должен быть еще один такой великий заход, э, угу. Вид проекту «Сильное поколение». Что это за заход? Расскажите, пожалуйста. Да, с 29 апреля по 2 мая в Буче будет проходить обучающий конгресс для всех участников проекта. То есть мы приглашаем всех участников проекта. То есть 500 проекта. и больше людей да. могут приехать? все, кто может приехать в эти даты на майские праздники, mm -hmm. из числа участников проекта мы их приглашаем на этот конгресс, для того, чтобы они могли, во-первых, увидеть друг друга, увидеть, сколько их... Какая, какова, скажем так, их сила, да. знаю, вот а вот, 500 человек, сильные да, насколько они сильны, они могут пересечься с друг другом, увидеть друг друга. И второй момент, это очень важный обучающий момент, мы подразумеваем под этим конгрессом помочь командам, помочь молодежи быть более, скажем так, качественными в том служении, которое они будут делать. То есть мы организовываем этот проект и делаем, скажем так, его таким, чтобы он был максимально практичным для них. Когда они приедут в города, чтобы они знали, что они могут делать, как они могут делать, чем они могут служить тому обществу, в котором они будут находиться и отвечать на их нужды. Угу. То есть это будут такие практичные семинары. Это будут так, семинары например, практические, да, которые будут ориентированы конкретно на молодежь. И пройдя этот семинар, они могут, смогут реально воплотить это у себя в городе, где они будут. Угу. Ну, если проект. я не участник, например, самого этого проекта, чем могу я? прийти просто вот послушать какие-то там наши семинари, двери щось. открыты наши двери Можно открыты так? вы можете прийти послушать посмотреть Угу. Це Нет На проблем. території Это на території учебного заведення, Український адвентівський центр Угу. образування, город Буча, вулиця Інститутська, 14. Я Поэтому... зрозумів. Ну що ж, ну, перед тим у мене ще одне запитання, яке да. виникло буквально спонтанно. А взагалі, як влада ось цих міст, в яких проводяться ось такі а, заходи сильного покоління, як вони ставляться? Підтримують, угу. не підтримують, допомагають чи навпаки проти. Я думаю, що об этом можна увидеть навіть на Ютубе вот есть ролики, отчетные ролики, которые были из Тернополя, из Херсона, и там есть интервью и как бы представление позиции городских, городской мэрии различных районных центров, где они дают оценку этим ребятам, парням и девушкам, которые, скажем так, посвятили эти 10 дней для того, чтобы помочь городу. И хочу сказать о том, что позиция очень сильно, очень положительная, очень положительная оценка, и мы сталкивались только с тем, что городская администрация помогала в том, чтобы организовать этот проект на их территории. Ну, действительно, это хорошая работа. К... Да, Комиссарию. поэтому буквально сегодня вот получил один звонок от одного человека, который занимается организацией в одном из городов в 2016 году. И буквально сегодня, после выхода из мэрии, он позвонил мне и сказал, что мы сегодня встречались с мэром и представляли этот проект. Но говорит, мэрия готова нас поддерживать, открывает двери для того, чтобы мы могли помогать обществу. Поэтому сегодня наши власти, они видят в этом смысл, они видят в этом, скажем так, благословение, и они идут навстречу для того, чтобы совместно осуществлять... Uh -huh. І нести добро нашому обществу. Uh -huh. Ну що ж рано люди починають працювати. Дякую вам за цікаву розмову. Дійсно, я хочу побажати вам тільки успіхів у цій благородній справі, Спасибо. щоб молодь отак от приєднувалася і приєдналася для таких великих справ. Я більш ніж певен, що це навіть саму молодь змінює, коли Однозначно, вони служать служать суспільству. Благословень вам дякую, Спасибо що ви були з нами. А що ж, друзі? Я нагадую, ми сьогодні говорили про проект Сильне покоління, і з нами був керівник цього проєкту. проекту Євген Альохін. Наша програма продовжується. Залишайтеся з нами, не ходіть далеко, і вже ми приготували для вас ще багато чого цікавого.